Самая главная задача нашей партии – решать проблемы людей, создавать комфортные условия и улучшать качество жизни. Президент страны Касым-Жомарт Кемелевич в своем послании именно обозначил вопросы по улучшению качества жизни наших граждан. И все направления из послания, они легли за основу наших партийных работ. Мы в этом году планировали сделать площадку тренажеров для лиц с ограниченными возможностями и подарить городу. Но из-за пандемии мы отложили и на следующий год планируем. Давайте вместе сделаем. Да. Спасибо. Мне очень приятно, Айгуль Хамитовна. Мы там, конечно, максимально постарались, чтобы народ, особенно в эпоху карантина, чтобы дома в 4 стенах не сидеть, чтобы свежим воздухом дышали, чтобы дети играли, чтобы пенсионеры со своими внуками, внучками ходили и могли общаться на чистом воздухе. Вот это мы сделали, и эту работу на следующий год тоже хотим продолжать. Именно по бюджету участия, чтобы жители сами сказали, вот здесь мы хотим, пожалуйста, детскую площадку, здесь скверик, здесь там спортивную площадку, здесь тихую зону для отдыха. Вот это мы хотим делать. Наша столица Нур-Султан по вопросу защиты экологии. Как мы все знаем, действительно вот эта проблема защиты экологии, она волнует всех. Каждый год вот эти выбросы, которые происходят у нас, когда топится этот уголь и так далее. И правильно, что вы экологию вопрос поднимаете. Мінекей биылда енді тарихи жыл, елбасымыздың үлкен тарихи шешімімен кезінде ол партиямыздың көшбасшысы 5 әлеуметтік бағдарламаның 5-шісі сол газдандыру, елорданы газдандыру. Поэтому газификация решит часть экологических проблем по выбросам. Вот у нас 3 источника загрязнения. Первый – это ТЭЦ, где мы топим уголь, особенно зимой, вы видите, как это необходимость, потому что у нас зима суровая, мы должны жить в тепле. Да, понятно, что сейчас на уголь. Но часть котлов с этого года начиная мы будем переводить на газ. Газификация у нас на несколько этапов, на 3 этапа развиваем, то есть 20, 21, 22, 23 год, да? Вот к этому времени мы значительно уменьшим выбросы вредных веществ. И когда мы полностью газифицируем, по оценкам специалистов, на 40 тысяч тонн вредных выбросов в атмосферу уменьшится. Представляете? Это будут вот в эти годы газификации. Второй источник – это частный сектор. У нас есть, он большой частный сектор. Вот в частном секторе у нас живет 25% населения, если не больше. То есть и там, когда уголь топят, күн суық кезде өкіртіп тұрып көмірді жаққан кезде, сосын жел жоқ кезде көресің, ана түн тұрған, да, смог стоит от дыма. Это и третий источник, это основные источники я называю, это наши автомобили. Автомобилей каждым годом количество увеличивается. 10 лет назад было 150 тысяч зарегистрированных автомобилей, сейчас 350 тысяч официально зарегистрированных количество автомобилей. А есть еще не зарегистрированный транспорт, который транзитный, которые приехали, здесь еще не зарегистрировали, ездят. Да? По транспорту мы переходим на газ и на электричество. 100 электробасов мы купили, еще столько же придет к концу года и в начале года еще столько же автобусов будут ездить по городу уже на электрическом. Предложение то, что много, это очень радует. Давайте мы по направлениям создадим наши группы. Да, рабочие группы. Вот вы говорите, давайте по образованию, вы говорите, давайте по здравоохранению, вы по социальному направлению, Алибек, вы говорите по благоустройству, либо инфраструктурной части. Мы создадим группы и будем работать. Площадка на партии филиала Нур-Отан здесь, в городе, мы можем организовать. Хотите здесь, хотите прямо на месте, во дворе, либо в каком-то объекте, либо из целесообразности или необходимости решения вопроса принимается.